Всем привет, мои подписчики и зрители моего канала. С вами Илюха, ведро с болтами. И сегодня мы на таком вот месте находимся. Там у меня еще друг, это самое, пошел на озерки. А тем временем вы наливайте свой чаек, там что еще у вас есть. Печеньки можете взять, там, не знаю, что-то вкусненькое. И всем приятного просмотра. Ну все, мы сейчас поехали на кое-какую заброшку. Еще раз поснимаем. У меня есть видосы в ТГ с этой заброшкой, по-моему. А сейчас будет на ютубе. Короче, мы тут ехали с Пашей, это самое. И почувствовали такой, ну, небольшой запах, так сказать, мусора. А знаете, почему почувствовал я? Потому что здесь где-то недалеко находится мусорный полигон. Вот так вот, ребята. У меня, кстати, тоже есть это в ТГ-канале видосы, где это самое. Туда гонял с паханоем. А ссылочка будет в закрепленном комментарии в моем видео. Короче, мы тут решили сейчас костер развести вот возле этих заброшек. Жалко, что у нас ни батона, ни сосиски. Ну да. А что еще? Батончик, консервы. Вон, кстати, смотри, еще можно вот это разжечь. Он вонять будет, лучше не надо, лучше не стоит. Он мокрый пусть. Да, надо палочки поискать. Жалко мы, что это с Пашей не взяли ничего. Да, попозать, попить там консервы. Ага. Была бы утка, наверное, бы поймали и разделали. Ну да. Все-таки не будем это животных этих обижать. Поэтому просто костер разведем, потушим чем-нибудь. И все. И поедем по домам. Что там? Да, свечу. Вон, сколько топлива у нас тут лежит. Все, у нас будет большой. Ага. Потом отсюда можно еще принести. Пойдет. Жалко, я свою не взял зажигалку. Ну хорошо, что у Пахи еще есть зажигалки. Да. В целом пакете. И бумаги тоже. Я, кстати, по-моему, здесь зажигалку на этих плитах нашел. Почему Паша себе не забрал, непонятно, ну ладно. А, ну да, точно. Вот неплохая, неплохая. Зато погреемся. А то я после того, как искупался, что-то немного прохладно. А вот вчера, когда это самое купался, так вообще, блин, пипец был. Вот и чё ты? Ща, погоди, там какой-то этот бархатную тягу нашел. Бархатная тяга. Тяга? Да. Его не стоит, он не будет вонять, нахуй будет дохуя дыма. Говном вонять будет, да? Вон, смотри, еще тут доска есть. Вот сюда. Поставлю на велик. Короче, приподни, пожалуйста. Я сейчас туда. Ща, погоди. Блядь. Нормально светит. Солнце светит, негры пашут. Вот такая доля наша. Ну, хотя как, солнце-то все уже не светит. Все уже темнеет. Темнее. Да, блядь. Баклажан. О, костер! Я-то думаю, что-то там посветлело, а это, оказывается, ты костер развел. Нормально. Была бы какая-нибудь сломанная зажигалка, можно было бы туда закинуть. Блять, где эта хуйня, кстати? А год туда ее закинем, эту металлическую штуку. Ладно, сорян. Похуй, закину ее туда. То есть ты не хочешь, чтобы я туда тягу бархатную закинул? Дрова, бля. Блять.
Хоба. Сколько топлива тут, ты не представляешь. О, пошла жара. Что еще нарвать? Ага. Нифига такой костерчик. Да неплохой. В жопе костер у меня. Я, блин, это то видео не мог выложить, потому что у меня VPN не было. А сейчас у меня вот недавно появился VPN. И могу видосики выкладывать. О, пошла жара. Самое главное, чтобы людей нахуй не было. Кого не было? Людей? Да. Хотя откуда здесь могут быть сейчас в такое время? Только если Ну днем. да. Нужно подкидывать эти деревья или траву. Вот так вот. Пропахнем мы этой копотью и все. Ты ломай ветки, что ты бросаешь это? Ёб твою мать. Нифига она разлетелась, видел? Пиздец. Ну мы сейчас вообще не успеем на мусорный полигон, уже поздно. Там нахуй надо, там вообще воняет здесь. Ну да, Кстати, расскажи подписчикам, почему там воняет нахуй. там вообще пиздец воняло. Ну вы можете увидеть видосы в моем ТГ-канале. О, пошла жара! Нормально, нормально, нормально. Вообще нормально, вообще. О, бомба! Только вот не хватает нам вкусняшек было взять с собой. И было бы вообще зашибись. А я тут травки нарву сейчас. Чтобы это самое... Блять, аккуратно. Чтобы это самое что-нибудь допожарить там. Не знаю, мяско какое-то, говнядинка или что еще есть. Телятинку можно. Блять. Телятинку, блять, курицу там, свининку или что еще. Ой, бляха. Там, наверное, мои зрители уже, наверное, попивают чаек там, что еще, чем-нибудь заедают. А мы вообще еды с собой не взяли для этого. Хотя была возможность. А я тут дров сейчас нарву. Вот таких вот. Ну, не дрова это, а трава, точнее. Травы нарву, блин. О, она все равно сухая. Что тут она еще должна делать? Вот сухая трава. Вот самый Разгорится. О! Ага. А год туда по приколу зажигалку закинем. А, взорвется? А, ты хочешь оставить их на потом? Блять, бумага туда не залита. О! Сейчас фонарик возьму, потому что вообще тьма полнейшая. Сейчас еще дров это самое добуду. Ну, заберу. Да тут, блин, дофигища всего. Я бы, конечно, по приколу бы этот пенек закинул бы, но не знаю. Если утащу, вроде могу утащить. Фух. Долго это время займет. Долго, ну, много времени займет. Блять. Пень таскать. Не знаю, одобрит ли такое это наш Пашка. Но это пиздец. Ты можешь как-то объяснить? Нихуя себе, блядь. Ты чё? Это бревно такое. Костер Потухает, да, потухает. На этой травы пока нарвать, а потом хворост утащить. Блять, у меня хворост выпадает. Сука. Пизду. Тягу бархатную туда же. Эту ёбаную.
Тягу. Хотя бы ветки-то ломай. Ломаю я, ломаю. Блять. Вот там нахуй. На нахуй. Сломал эпично, блин. Чё, потом это бревно закинем туда? Ну не бревно, а как бы сказать. Вот эту хуйню. Большую. Если, конечно, времени у меня еще хватит. Я, кстати, помню, это самое здесь разжигал костер, и тут вообще все загорелось. Потом мы с Пахой потушили. А тут вот что-то тут дальше разгорелось. А тут я не знаю, кто мог поджечь. Может я, а может кто-то другой. Ну, фонарик, пошли. Греться. Ну давай. Все-таки я после купания. А го по приколу вот эту закинем. Кого? Вот это бревно огромное. Ты это мог подушить его случайно. Пока не ложи. Мы потом с ним по-другому. Ну ладно. Я тогда этой травы нарву еще. Ты если бы в озерцо прыгнул, то ты бы офигел от холода, наверное. Походу, да. Я прыгну. Блин, вообще холодень. А сейчас вот на костре погреюсь и нормально будет. О! Ёб твою мать. Блядь. Был бы какой-нибудь пакетик, было заебись. О, Воля. Чё, не хочешь, чтобы я сюда эту закидывал хуйню? Вот эту. Паш, О. не хочешь вот это, чтобы я туда закинул? Ах. А то хотелось бы с одной стороны закинуть. С другой стороны, ты говоришь, что я потушу тут все. Ну, можно потихоньку как-то подложить так, чтобы это не потушить. И нормально. А, тут же вот есть еще травка, которая не разгорелась. Вот надо тут все это засовывать. А то что-то я дебил. Ой. Ох, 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 ох. Надо же вот эти наломать. Блять. Факел, смотри. Нахуй. Ты сломай его? Сейчас пока. А, ты вот что придумал. О, блять. Вот это очаг, нахуй, огненный. Блять. Там где-то угольки же есть, поэтому, блять, горячо мне. Слышь, иди-ка проверь меня на камере. Я Сейчас, туда погоди-ка. Ой, блять, дымом тут завоняло. Да, Подожди, нормально. Костер, смотри, разгорелся. поставил. Ну ладно. А я ведь туда тягу бархатную закинул, Ну, запах прикинь. странный, слышь? Да, потому что тягу бархатную закинул туда. Тягу? Да, бархатную. Ну что воняет так? Ёб твою мать. Да, тепло оказывается. Ага. Это ты нахуй сделал, блядь. А чё? Ладно, пизду. Хоть повеселимся. Ага. Тягу Да, бархатную. он воняет пиздец, блядь. Зря. Ты весь кайф нахуй обломал. А чё? Фу, блядь. Я наоборот Просто думал. запах теперь противно нахуй стало. Я наоборот думал, то, что тебе понравится, то, что я тягу бархатную закинул. Фу, нахуй. Фу, блядь. Зря. Бери нахуй эту хуйню. А помнишь, я подушку это зажег? Какую? Ну, вот эту, которая возле мусорного На, держи палку. полигона. Не выбрасывал, он нам нужен. Окей. Неси еще эти палки. Сейчас, погоди-ка. Эту выкидывать? Эту? Да. Накидывай. Там, короче, где палки нашли. Понял, да, где? Угу. Принеси, пожалуйста. Ну ладно. С фонариком опять пойду туда. Еще вторая партия дров, значит, будет. Вон там вообще костер мы развели такой нормальный. Писец, конечно. Так, вот еще у нас дрова. Спасибо тем, кто тут оставил нам этих дров. Они нам пригодятся. Ой-ой-ой-ой-ой. Аккуратно несем.
Да, блядь. Аккуратно. Хороший костер. Нифига, мы там разожгли. Тягу бархатную. Блять. Бля, не стоит так бросать. Тихо, тихо. Я чуть не нахуй не иду. Ничего, какая дубина, блядь. Да. Вон у меня она. На коленке, это видно? Ага. Дубинки из бой с тенью 2. Чё говоришь? Бой с тенью 2. А, бой с тенью, да? А я думал, ты сказал то, что типа бой с тянками 2. Не, ты это не сказал. Хуя? Хуйня. Удобно. Воняет вообще, да? Это походу от бархатной тяги. О, это он уже разбирается. Тягу бархатную закинул. Да. Смотри, как тут это горит. У нас еще второй костер походу есть. Всё нахуй в меня летит. О, разгорелось, разгорелось. Ёб твою мать. Разгорелось. После огня. Угу. Если что, у меня есть посидеть на чем. Ага. Если честно, я бы, наверное, уже домой бы поехал. Нахуя? Да уже поздно как-то. Ай, блядь. Аккуратно. Нахуй. А, все, нахуй, готово. Тягу бархатную закинул. Короче, все, оставляй. Найди себе на что-то посидеть. Потом туда рядом посядешь. Слышь? Да. Найди на чем-нибудь посидеть. Как раз О, костер пошел нормально. Я тут еще успел бревнышко закинуть вот такое огромное. И Всем какой-то привет. пень или хуй его знает. Да, саламчик пополамчик наш Паха передает. Тут, ну, короче, решил палку по приколу закинуть, но потом потушу. Кстати, я, наверное, буду видео заканчивать, а может быть и нет. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и на канал Пахи Ноя. Потом скину ссылку на его канал. Короче, жмякайте на колокольце, чтобы не пропускать мои видео. не забывайте про меня. Я всегда с вами. Я всегда с вами. Я вас найду из-под земли достану. Ба! Все, всем пока.